колея, ни канав, ни обочин. Стороной Солончак да Ковыль. Три хотенки совсем заколочены, 10 вдов да бедняга бобыль. Проскрипит журавель у колодца, лай собак всполошит чей-то дом. И опять все как в тихом болотце, и опять тишь да гладь кругом. Ах вы, вдовушки, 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 как вам трудно в юдоле земной. Все на вас и дома, и коровушки, ведь на крест кто-то значен судьбой. Ах вы, вдовушки, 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 в светлых лицах веселье и грусть. Что надумают ваши головушки, ни за что предсказать не берусь. Деревенька моя, деревенька, плетником обнесенный погост. Вяжут бабы за озером веники, чтоб заезжий попарился гость. В этом вдовья мечта и забава, жизнь раненько пошла кувырком. Птица счастья давно перестала согревать их своим теплом. Ах вы, вдовушки, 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 как вам трудно в юдоле земной. Все на вас и дома, и коровушки, ведь на крест кто-то значен судьбой. Ах вы, вдовушки, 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 в светлых лицах веселье и грусть. Что надумают ваши головушки, ни за что предсказать не берусь. Что надумают ваши головушки, ни за что предсказать не берусь. Здравствуйте, дорогие наши телезрители! Мы начали очередную программу по письмам. Наш любимый, популярнейший народный ансамбль Митрофановна исполнил великолепную песню Геннадия Зыкова на стихи Виктора Клевцова «Вдовушки». Это все мы встречаем 70-летие Великой Победы. Действительно, миллионы советских женщин остались вдовами, и эта страница нашей судьбы, нашей истории особая, такая трудная, непростая. И Геннадий Зыков вот в своей великолепной песне эту сторону жизни нашей страны, мне кажется, блестяще отразил. Писем, как всегда, много. Вы шлете, во-первых, творческие работы. Вот Валентина Кобылецкая-Чуйкина из поселка Тайгинка Кыштымского района прислала сборник своих лирических стихов «Душа на коленях». Тут, в общем, все от души. И другие творческие работы. Вот, например, Л.Т. Потоцкая из поселка Рощино свои стихи. Ну, в основном все к победе. «Вкус победы», «Я не Теркин», «Я голос», так, «Я молюсь за тебя, Россия» и так далее. В общем, всю душу свою изложила. Получили мы творческое письмо от ансамбля «Сердца четырех» из Озерска. Ну, письма, они сейчас, вот в это время, в основном окрашены, конечно, приближающейся 70-летием Победы. Вот Владимир Макаров из Магнитогорска написал: «Прошу вас через вашу передачу поздравить всех ветеранов с Днем Великой Победы, а также сослуживцев, служивших на Дальнем Востоке с 61 по 65 годы». И вот необычное в какой-то степени пришло письмо, также связанное с празднованием Победы, от Сиротина
Александра Федоровича из Усть-Катава. Он пишет: в нашем Усть-Катавском округе их осталось немного. Участников войны 14 человек. Кто ковал победу ратным трудом на заводе и в сельском хозяйстве 295 человек. Есть 2 человека-блокадника. По таким небольшим поселениям, вот каким является Усть-Катавск, городской округ, видно, как мало осталось уже участников войны и тружеников тыла. В общем, уже счет, можно сказать, на единицы идет. Вот совершенно необычное письмо пришло из Челябинска от Царайкина Александра Ильича. Я вот прошу нашего оператора Михаила Удалова показать. Вот видите, оно такое большое письмо, мелким почерком, вот на второй еще странице. Чему оно посвящено? Александр Ильич считает, вот он пишет, что вот в знаменитой песне «День Победы» в 3-м куплете 2-я строчка как-то не очень соответствует вот духу времени войны. Я напомню 3-й куплет: «Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе». И вот босиком бы пробежаться по росе Александр Ильич предлагает заменить другой строчкой, чтобы праздновать победу по весне. Остальное все он предлагает оставить как было. Я, честно говоря, очень так удивился. Несколько раз прочитал это письмо и думаю, надо на нем остановиться. Уважаемый Александр Ильич, песня – это художественное произведение. Это не статья там с поля боя, там отчет о чем-то. Это художественное произведение. Я вот вам хочу пример привести по знаменитой нашей песне. Вот ее все знают, «Уральская рябинушка». Помните, как она начинается? «Вечер тихой песнею над рекой плывет, дальними зорницами светится завод». Какие красивые слова: дальними зорницами светится завод. А вот какой-нибудь эколог, который вот вас послушает, эколог скажет: какими там зорницами светится завод? Это там металлургический комбинат, льют там чугун, сталь и заражают окружающую среду своей копотью и дымом. Понимаете? Песня – это совсем другое дело. Поэтому я вам хочу сказать, уважаемый Александр Ильич, значит, ваше предложение никто никогда не примет. Песня «День Победы» – это абсолютно гениальная песня Тухманова и Харитонова. И там каждое слово, вот оно на месте. И фронтовики, это нетрудно узнать, они не только думали о победе в годы войны, а они и думали о том, как босиком пробежаться по росе, как сходить на сенокос, как попить парного молока, побывать в родном доме, в городском, в сельском. Думали абсолютно обо всем. Но тем не менее, все равно вот вы молодец, что вот какой-то у вас есть свой творческий подход или, по крайней мере, желание что-то сделать свое. Ну, а у нас эта песня есть в фондах программы «Искры камина». Ее исполняет наш популярный, любимый народный ансамбль «Бедовые ребята», который будет участвовать, я об этом еще скажу, в праздничных мероприятиях на 70-летие Победы. Я думаю, все вы с удовольствием еще раз послушайте эту великую песню. Смотрим. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты обгорелые в пыли, этот день мы приближали как могли. Это день Победы, порохом пропах. Это праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали как могли. Это день Победы, порохом пропах. Это праздник сединою
возвратились мы не все, босиком мы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли. Этот день мы приближали, как могли. Это день победы. Порохов пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. В каждой передаче мы определяем лучшее письмо. На этот раз вот тут так было все сложно, и все-таки мы решили наградить за лучшее письмо Сарайкина Александра Ильича из Челябинска, вот, который, значит, сделал предложение поменять строчку в знаменитой песне. Ну, наверное, ее никто менять никогда не будет, все останется на века как есть, но тем не менее, Александр Ильич, за ваш вот такой творческий подход, неравнодушие, мы вас награждаем вот одним из последних наших дисков «Звездные песни клуба «Гармонь-3», великолепный двухчасовой фильм-концерт всех наших звезд Уральской гармонии. Вы его получите. Я думаю, к Дню Победы для вас это будет таким хорошим подарком. Ну, а все остальные, кто живет прежде всего здесь, на Южном Урале, я приглашаю на наши мероприятия, их очень много, и вы там все диски увидите. Во-первых, у нас праздничные свои концерты клуба «Гармонь» будут в конгресс-холле Гипромеза в воскресенье 3 мая с участием вот бедовых ребят, ветки сирени ансамбля, Забава, вашей любимицы Натальи Реневой и других народных талантов нашего областного клуба «Гармонь». Быстренько в городские зрелищные кассы, чтобы запастись билетами и попасть на эти концерты. Но это еще не все. У нас будет 2 поистине уникальных марафона «Играй гармонь уральская» в парках культуры. 1 мая, вот прямо вы запишите себе, 1 мая в парке Пушкина в Челябинске, а 10 мая в Центральном парке культуры и отдыха имени Гагарина. Начнется и там в 12 часов дня, будут продолжаться в течение 6 часов эти марафоны. Поэтому все челябинцы, все жители Южного Урала, из области, приезжайте с друзьями, с родственниками, с соседями, и мы встретим 70-летие Победы на этих марафонах с очень хорошей песней. Ну, а кто, значит, живет совсем далеко за пределами Челябинской области, вы по поводу дисков лучше всего обращайтесь телефонным звонком в наш клуб «Гармонь» в Челябинске 278-95-15. Это самый лучший такой способ решить, какие вам диски нужны. А мы продолжаем их выпускать. Я вот просто хочу показать. Михаила Удалова прошу вот показать. Мы только что выпустили аж сразу 4 новых диска. 2 диска Эдуарда Обухова, CD и DVD, «Какая песня без баяна», и 2 диска Сергея Санайко, также CD и DVD. Поэтому у нас, как говорится, выбрать есть что. А сейчас послушаем участницу наших праздничных концертов в конгресс-холле Гипромеза Наталью Реневу. Вы ее любите, вы ждете встреч с ней. Ну и сейчас она споет такую веселенькую народную любимую песню. Смотрим. Валенки, да валенки, ох, да не подшиты старенькие, нельзя валенки носить, не в чем к миленькой ходить. Валенки, да валенки, ой, да не подшиты старенькие, валенки, валенки, ох, да не подшиты старенькие. Ой, ты, Коль,
не подшиты старенькие валенки, валенки, ох, и не подшиты старенькие. Суди, люди, суди, Бог, как же я любила по морозу босиком к милому ходила. Валенки, да валенки, да не подшиты старенькие валенки, валенки, ой, да не подшиты старенькие валенки, валенки, ох, и не подшиты старенькие валенки, да валенки, ох, и не подшиты старенькие. И последняя традиционная страница нашей передачи поздравительная. Внимательно слушайте, кого с чем поздравляют. Кутыраеву Нину Ивановну из Усть-Катава родственники поздравляют с 85-летием. Федорову Нину Ефимовну из села Теренкуль с 90-летием. Голубеву Нину Алексеевну из Челябинска с 75-летием. Пахомову Людмилу Петровну из села Боровое Октябрьского района с 70-летием. Вокальная группа «Околица» из села Филимонова Чебаркульского района поздравляет Валееву Зифу Закировну с днем рождения. Астраханцева Георгия Ивановича из Сибири поздравляют родственники с 78-летием. Приданникову Марию Михайловну из Миасса с 75-летием поздравляет. Морозову Раису Васильевну из Кусы с 79-летием. Вообще, на этот раз все поздравления такие с солидными датами. Видимо, это все связано с предстоящей победой, потому что там много разных теплых слов. Многие из тех, кого мы поздравляем, труженики тыла, в общем, хватили испытаний в своей жизни очень много. Ну и сейчас песня, она все время в ваших заявках. Замечательная, очень хорошая, любимая «Одинокая ветка сирени» в исполнении ансамбля «Ветка сирени», который будет также участвовать во всех наших мероприятиях к 70-летию Победы. И эту песню они споют и в Конгресс-холле, и в парках. Смотрим. Одинокая ветка сирени у тебя на столе стояла. Это день твоего рождения. Мы с тобой вдвоем встречались.
Продолжаем поздравлять дальше. Горбунову Нину Михайловну поздравляет с 60-летием. Она живет в Челябинске. Горулька Кристину из Карталов с днем рождения поздравляет. Бахареву Ольгу Николаевну из Новосибирской области с днем рождения. Титову Валентину Григорьевну из Каслинского района. Больных Светлану Анатольевну из Санкт-Петербурга с 48-летием. Ступину Нину Андреяновну из Снежинска с наступающим Днем Победы. Поздравляют родственники и друзья. И мы всех поздравляем с наступающим Днем Победы. Много было в письмах, и ветеранов просят поздравить, и детей погибших родителей, и вдов. В общем, очень все время все ваши письма окрашены предстоящей победой. И мы вас поздравляем. Мы еще одну передачу по письмам к Дню Победы сделаем. Ну, а сейчас на финиш песня, все время она в заявках, «Люба, тонкая лоза» в исполнении Андрея Пядышева и вашего покорного слуги. И мы ждем от вас новых писем. Нам нравится с вами общаться. Пишите. Адрес у нас простой. Челябинск, площадь Революции 4, ОТВ, программа «Искры камина». А если вы вдруг по каким-то причинам не посмотрели передачу, заходите на сайт телеканала otv1obl.ru и смотрите «Искры камина» хоть с утра до вечера. И будет вам песенное счастье. И до новых встреч. Каждый вечер в новый клуб ходит с нами модница. Ну а кто из нас ей люб, даже не обмолвится. Люба, тонкая лоза, парни поселковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Люба, русая коса, парни поселковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. А вчера пришла беда, белою порошею, не успел я ей сказать все слова хорошие. Люба, тонкая лоза, парни поселковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Люба, русая коса, парни поселковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Я один лишь приобрел кольца обручальные, и летал я как орел, а теперь печальный я. Молодого паренька встретила голубушка, полюбила казака. Наша Люба-Любушка. Люба, тонкая лоза, парни поселковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Люба, русая коса, парни поселковые,